Необычная разновидность камина. Преимущество видеокаминов. Видеокамин создает домашний уют в условиях, где нет возможности установить настоящий камин. Например, у вас нет финансовых средств или это невозможно сделать по соображениям пожарной безопасности. Это отличный выход для владельцев элитных отелей и гостиниц, которые не могут установить камин с живым огнем в каждом номере по техническим причинам. Плазмокамины HD не требуют постоянного контроля и ухода. Вам достаточно установить специальную программу или запустить диск, а потом спокойно и наслаждаться полыхающим пламенем. Экономия финансовых средств. Не нужно запасаться дровами и углем. Видеокамин значительно сэкономит ваши средства. Нет необходимости выделять для камина отдельное место. Видеокамин устанавливается на телевизор, который при желании можно перемещать с места на место, из комнаты в комнату. Сегодня огнем можно наслаждаться в гостиной, а завтра в спальне или на балконе. Вариации виртуальных моделей. Плазмокамины HD. Плазмокамины HD. Камин представляет собой видеозапись в хорошем Full HD качестве. Видеозапись записана на диск, который можно установить на телевизор или плазменную панель. Запись можно просматривать в цикле либо отдельными эпизодами. Видео имеет высокую четкость, поэтому создается впечатление, что вы смотрите на настоящий огонь. 3D-заставка на компьютер. Если в вашем распоряжении нет плазмы или телевизора, видеокамин можно установить на компьютер. Вполне подойдет трехмерная заставка хорошего качества. Она будет радовать глаз и расслаблять после тяжелого рабочего дня. Есть также вариации для смартфонов. Наслаждаться огнем можно будет не только дома, а и в дороге. Рождественский видеокамин. Этот вариант виртуальной заставки очень актуален в преддверии новогодних праздников. Можно насладиться не только потрескиванием дров и игрой пламени, а и красивой елью, праздничной мишурой, новогодними игрушками, открытками. Такая заставка подарит незабываемые впечатления. Деревенский видеокамин. Этот вариант подойдет для тех, кто мечтает о спокойствии и единении с природой. Рядом с камином расстелен пушистый ковер, на котором спит кошка, стоит ведерко с углем, лежит связка с дровами. Издали виднеется корзинка с бабушкиным рукоделием. Глядя на такую картинку, мысленно переносишься в детство. Вмиг становится тепло и уютно. Анимационный 3D-ролик, трехмерное изображение создаст эффект полного присутствия. Создастся впечатление, что перед лицом мелькают настоящие языки пламени, отчего становится не только уютно, а и слегка жарковато. Дополнит эффект легкое потрескивание дров. Звук настолько чистый, что в какой-то момент может захотеться встать и подбросить дров. Кстати, звук можно регулировать по желанию. Большинство современных телевизоров можно подключить к сети интернет, поэтому покупать диск вовсе не обязательно. Плазмокамины HD — это видеозапись, где не просто мелькают картинки с ярким огнем. Во время просмотра вы также насладитесь приятным потрескиванием дров. Это еще больше расслабляет и освобождает от всех мыслей и забот. Преимущество видеокаминов. Видеокамин создает домашний уют в условиях, где нет возможности установить настоящий камин. Например, у вас нет финансовых средств или это невозможно сделать по соображениям пожарной безопасности. Это отличный выход для владельцев элитных отелей и гостиниц, которые не могут установить камин с живым огнем в каждом номере по техническим причинам. Плазмокамины HD не требуют постоянного контроля и ухода. Вам достаточно установить специальную программу или запустить диск, а потом спокойно и наслаждаться полыхающим пламенем. Экономия финансовых средств. Не нужно запасаться дровами и углем. Видеокамин значительно сэкономит ваши средства. Нет необходимости выделять для камина отдельное место. Видеокамин устанавливается на телевизор, который при желании можно перемещать с места на место, из комнаты в комнату. Сегодня огнем можно наслаждаться в гостиной, а завтра в спальне или на балконе. Вариации виртуальных моделей. Плазмокамины HD. Плазмокамины HD. Камин представляет собой видеозапись в хорошем Full HD качестве. Видеозапись записана на диск, который можно установить на телевизор или плазменную панель. Запись можно просматривать в цикле либо отдельными эпизодами. Видео имеет высокую четкость, поэтому создается впечатление, что вы смотрите на настоящий огонь. 3D-заставка на компьютер. Если в вашем распоряжении нет плазмы или телевизора, видеокамин можно установить на компьютер. Вполне подойдет трехмерная заставка хорошего качества.
Она будет радовать глаз и расслаблять после тяжелого рабочего дня. Есть также вариации для смартфонов. Наслаждаться огнем можно будет не только дома, а и в дороге. Рождественский видеокамин. Этот вариант виртуальной заставки очень актуален в преддверии новогодних праздников. Можно насладиться не только потрескиванием дров и игрой пламени, а и красивой елью, праздничной мишурой, новогодними игрушками, открытками. Такая заставка подарит незабываемые впечатления. Деревенский видеокамин. Этот вариант подойдет для тех, кто мечтает о спокойствии и единении с природой. Рядом с камином расстелен пушистый ковер, на котором спит кошка, стоит ведерко с углем, лежит связка с дровами. Издали виднеется корзинка с бабушкиным рукоделием. Глядя на такую картинку, мысленно переносишься в детство. Вмиг становится тепло и уютно. Анимационный 3D-ролик, трехмерное изображение создаст эффект полного присутствия. Создастся впечатление, что перед лицом мелькают настоящие языки пламени, отчего становится не только уютно, а и слегка жарковато. Дополнит эффект легкое потрескивание дров. Звук настолько чистый, что в какой-то момент может захотеться встать и подбросить дров. Кстати, звук можно регулировать по желанию. Большинство современных телевизоров можно подключить к сети интернет, поэтому покупать диск вовсе не обязательно. Плазма-камин HD — это видеозапись, где не просто мелькают картинки с ярким огнем. Во время просмотра вы также насладитесь приятным потрескиванием дров. Это еще больше расслабляет и освобождает от всех мыслей и забот.